Друзі, час невпинно летить вперед, і настала черга наступної рубрики Ранковий гість. Буде цікаво, тому не перемикайтеся. Отже, до нас сьогодні завітали гості. Це Олександрова Оксана, голова правління Української асоціації хворих на легеневу гіпертензію. І пацієнтка, що хвора на легеневу гіпертензію, це Терещук Ольга. Вітаємо вас. Добрий на студії. Добрий день. Вот же сегодня день легеневой гипертензии. Мы говорим про, про редкостные хворобы, и Зараз бы хотелось поговорить именно про цю хворобу. Что же это за хвороба? Первое питание расскажите нам, пожалуйста. Спасибо большое вам, что вы затронули эту тему, потому что редкие заболевания, мне кажется, показывают срез нашего общества на гуманность, потому что все мы знаем о многих распространенных заболеваниях. И очень часто пациенты, которые больны редкими заболеваниями, о них не знают о них не знает общество, о них не знают врачи, у них, как правило, нет достаточного количества препаратов для лечения, и они сталкиваются с проблемами на порядок выше, чем пациент, болеющий любым другим заболеванием. День легочной гипертензии вообще весь мир отмечает 5 мая, но учитывая реалии нашей жизни, многие восточные страны и Украина в том числе, мы перенесли этот день на 16 мая, чтобы была возможность нашим пациентам, пациентам в этот день объединиться, приехать угу. в Киев, где мы будем проводить ряд мероприятий, о которых я вам вот С удовольствием сбираете, позже вам расскажу. Да. Сбираются из всей Украины и в Киев, А те, так? кто могут, кто имеет эту возможность, мы анонсировали это событие, и они да, приедут с разных регионов, потому что в регионах эта проблема еще больше, чем в Киеве. И будем отстаивать свои права именно сегодня, mm -hmm. в этот день. Расскажите, пожалуйста, про цифровую. Что Заболевание очень редкое. Сама легочная гипертензия представляет собой следующий процесс: сосуды легких, в которых кровь должна обогащаться кислородом, проходя через легкие, обычный сосуд здорового человека имеет вот такую вот форму с таким вот просветом, где кровь постепенно бежит, успевает обогатиться, обо, успевает из венозной превратиться mm -hmm. в артериальную, но по непонятным до сих пор причинам у наших пациентов стенки этих сосудов сужаются, утолщаются, и остается совершенно маленький просвет, по которому кровь не может уже полноценно обогащаться кислородом. Человек испытывает недостаток кислорода, головокружение, может потерять сознание, страдает мозговое кровообращение. Но, соответственно, так как человек не может обходиться без кислорода, сердце является в данном случае компенсатором, и оно начинает под давлением загонять кровь в эту легочную артерию, чтобы организм получил то количество кислорода, которое ему mm -hmm. надо. Соответственно, после этого, что происходит? Сердце работает все время под нагрузкой. И рано или поздно, если вовремя болезнь не продиагностировать, если вовремя не начать правильное лечение, то сердце очень быстро, к сожалению, mm -hmm. изнашивается. Да. Вот если на первых стадиях, вот можно сравнить работу сердца с девочкой, надувающей обычный воздушный шарик, да, то есть это, в принципе, еще не чувствуется. То есть это небольшая одышка при ходьбе, небольшая одышка при поднятии на ступеньках, что часто связываются с разными другими заболеваниями, вегетососудистой угу. дистонии, там, или, ну, вот, может, просто так, возрастное. Просто, говоря, Вы это перерастете. Это я, иногда даже советуют активно заниматься, заниматься спортом угу. в этот период, что для наших пациентов категорически Заборонами. Показано, да. И, но чем дальше, во что превращается сердечко наших пациентов? Уже в такого взрослого человека, который пытается надуть резиновую перчатку. Оно работает уже с такой Большая. нагрузкой. И чем дальше, если мы не останавливаемся и не лечимся на этом процессе, это уже силач, который из последних сил надувает резиновую грелку. И сколько человек может прожить в таком режиме, уже, к сожалению, очень немного. И поэтому очень важна и очень большая проблема для наших пациентов ⁇ это ранняя диагностика. Надо, чтобы и сами врачи знали это заболевание, чтобы они могли вовремя выловить эту проблему, mm -hmm. потому что, как правило, диагноз ставится путем исключения многих многих других заболеваний. Ставят и туберкулез, и э, пороки сердца. Ну, и обязательно надо исключить все-все-все вот эти причины, и только тогда врач. Mm -hmm. Обычно говорит, ну вот ну, давайте что-то поищем еще, дай бог, если повезет, и вовремя, это будет раньше. Иногда проходят годы. То а Самодельный специалист может поставить вот самый такой диагноз, когда uh, уже пройдены Обычно, ну поскольку так? основной симптом – это одышка то обычно с такой проблемой обращаются к, ну, обращаются к терапевтам, и терапевт должен направить к кардиологам, которые должны сделать эхоисследование mm -hmm. сердца, и сделать эхоисследование сосудов, легочных сосудов. Уже на этих стадиях можно обнаружить какие-то нарушения. Делается ряд других исследований, МРТ, сдаются различные mm -hmm. анализы обогащения кислородом крови. И, ну, к сожалению, опять же, такие комплексные исследования где-то даже в регионах Украины часто недоступны, потому что далеко не все обследования делаются у нас бесплатно. И когда пациенту дают список обследований, которые он должен пройти за свои деньги, не все это могут сделать. А лечение очень важно начать вовремя, потому что я хочу еще, если его вовремя не начать, то пациент, ну, если мы говорим о самой mm -hmm. прогрессирующей форме заболевания, это первичная легочная гипертензия. Это болезнь, которая на сегодняшний день неизвестно, почему она возникает. То есть есть какие-то предположения, да, но еще вот нет. про причины мы бы хотели далее запитать. Да. Какие причины возникновения этой да. хвороби? Кто вообще входит в группу риска? Ну, вообще, если мы говорим о легочной гипертензии в целом, причин может быть много разных и течение заболевания разным. То есть есть порядка 100 заболеваний, которые приводят 100 форм легочной гипертензии, такой так называемой вторичной формы, вызванной, например, разными пороками сердца, вызванной легочными заболеваниями, вызванной теми же туберкулезами и вызванными нарушениями ну, вот, болезнями соединительной ткани. В таких случаях это заболевание, когда нам известна причина, оно обычно не имеет такой быстротекущей эм... Ну, розвитку период. так. Розвитку, так. Угу. И, но ну, есть форма. Вот самая тяжелая, и самая страшная, это идиопатическая, то есть первичная легочная гипертензия. Причина ее возникновения неизвестна, но весь мир, тем не менее, на сегодняшний день ищет эту причину, потому что если найдут причину этого заболевания, если найдут способ его лечить, автоматически будут излечиваться все остальные пациенты, которые имеют вторичную форму этого заболевания, и это даст очень большой рывок. Для примера я могу вам пос показать, что, вот, например, это центры легочной гипертензии, например, в Европе. То есть вы видите, сколько их здесь вся карта синяя. У нас Украине, такого не центра майже. нет ни одного, да, к сожалению. Мы сейчас очень много вместе с врачами говорим об этом, и у нас появилась надежда, что может быть в Киеве уже возникнет маленький небольшой центр, где хотя бы будут принимать наших пациентов, обследовать и рассказывать врачам из других регионов, как правильно лечить это заболевание, как его диагностировать. А с чем это связано, что у нас так мало центров в Украине? Опять же, первая причина то, что заболевание редкое. И не всегда редкими заболеваниями интересно ну, как заниматься, да? Проблема лечить пациентов, потому что нет лекарств. Лекарств нет, потому что, опять же, компании фармацевтические не всегда им выгодно заниматься такими лекарствами. Mm -hmm. А уж тем более поставлять их на Украину, даже те лекарства, которых уже достаточно много в Америке и в Европе, для наших пациентов просто финансово недоступны. И вот я могу себя поставить на место врача, к которому приходит пациент, и которая, может быть, могла бы рассказать, как правильно лечиться, как принимать лекарства, и рассказывает. Но когда пациент понимает, что это лечение стоит ну, вот из тех препаратов, что зарегистрировано в Украине, 40 тысяч гривен, и видеть отчаяние в глазах пациента и мольбу его в глазах, что делать мне, и да. что на это ответить нашему врачу. Ну, это действительно очень сложная проблема, в связи с тем, что редкость заболевание, правильно вы сказали, на это меньше обратят внимание и государство. И очень и важно, чтобы и... были именно государственные программы. Недавно в парламенте был зарегистрирован закон о редких заболеваниях, но, к сожалению, от принятия закона до того, когда он начнет работать, mm -hmm. я не знаю, сколько еще времени пройдет, потому что на принятие этого закона прошло больше трех лет, а нет финансирования. Если вот мы сейчас знаем о 80 пациентах в Украине с этим диагнозом — первичная легочная гипертензия. Это кажд, на каждого надо обеспечить 40 тысяч гривен в день. Это порядка 40 миллионов в год. Но с точки зрения государства не такая огромная сумма. Мы знаем, сколько денег тратится. В общем-то, не, не настолько важные вещи. И, может быть, нельзя, это? Mm -hmm. это дети нашего государства. Если государство не будет заботиться о детях в любой семье, о чем еще оно должно... Когда в семье заболел ребенок, в первую очередь бросает все и думает, как спасти ребенка. Mm -hmm а не о том, что покупать, ехать ли на курорт, там, покупать ли какую-то еду или какие-то другие расходы. это уже большая проблема. Однако, возвращаясь до, угу. до э, лагеневой гипертензии, как хворобы, какие да. да. симптомы? Вы вот сказали э, одышка, В первую или... очередь это одышка, это очень сильная утомляемость, головокружение. То есть очень часто пациенты, которые приходят, как они вначале обратили, вот учитывая то, что заболевание, часто оно… Болеют больше девочки, чем мальчики. Ну так вот почему-то происходит. На четыре девочки болеет один мальчик. И часто это бывает еще в школьный период, когда, например, девочка бежит в класс, прибегает, она очень торопится на урок, падает, теряет сознание. Это же злоуназиосово не причина. Конечно нет, потому что в этом возрасте очень часто на эти симптомы не обращают внимания. То есть, конечно, это уже есть повод обратиться к врачу и тщательно искать, почему это случилось. Часто утомляемость, часто вот даже когда вот со сверстниками идут куда-то гулять, и все идут быстрым темпом, этот ребенок не успевает, он просто не успевает пройти это расстояние. Можно быть... бачкам завертать увагу, как да. поводится дитина да. в таких ситуациях. В самых тяжелых случаях это может быть вот потеря сознания. Это должно уже вызвать очень серьезный звоночек, когда надо уже срочно это все искать. Потому что таких вот явных симптомов вот не вырастает на голове, шишка, ничего mm -hmm. там не отсыхает. ну человек производит впечатление очень здорового человека. У нас даже были случаи, когда девочки жаловались, которые уже выходили замуж, о том, что вот э, она устает, она не может что-то делать по дому, угу. а свекрова говорит, вот невестка у меня такая ленивая попалась. И они не понимают, что она просто не может так, этого делать. Да, что она хвора. Потому что обычно э, это симпатичная молодая девушка, здоровая, полная сил. Э, со временем, когда болезнь прогрессируется, это можно заметить уже по... Цианозу губ, когда губы становятся более синими, когда пальцы становятся вот такие, так называются барабанные палочки, да? когда вот ноготочки становятся такими зеркальными. Угу. Но ну, это уже проявление сердечной недостаточности. Появляется иногда отечность ног. И, ну, вот это все уже симптомы, но, к сожалению, уже при этих симптомах, когда ставят диагноз, обычно это уже где-то третья, вторая-третья стадия заболевания, которая требует очень срочного лечения. И если лечение, опять же, вовремя не начать, то единственное, на что могут надеяться наши пациенты, это трансплантация легких. На сегодняшний день это в Украине невозможно. Ну, Более того, это стало еще и невозможным во многих странах, потому что уже полтора года, как европейские страны начали отказывать трансплантации угу. нашим пациентам, даже тем, которым удается собрать эти безумные э, суммы 500 тысяч евро, где-то стоит вот эта операция. Э, но в связи с тем, что Украина не входит в Евротрансплантант, в связи с тем, что у нас до сих пор нет закона о донорстве и у нас эта отрасль в Украине не развивается, они отказываются принимать наших пациентов. І ті пацієнти, які у нас були, слава Богу, несколько щасливих випадках спасіння наших пацієнтів, ну це кожен раз унікальна історія, як вони це зробили. Дякуємо, Оксана, і хочете звернутися до наших глядачів. Якщо ви маєте запитання з приводу теми нашої розмови, а ми сьогодні говоримо про рідкісні хвороби загалом та легеневу гіпертензію, зокрема, звертайтеся до нас за адресою та телефонами, які ви бачите на екрані. Мы также хотели обозвониться до нашей пациентки Оли. Вот вы хвора на эту тяжкую хворобу. Как давно Вы засували эту, заметили эту хворобу? Когда вам поставили этот диагноз? И як как вы живете вы, с этим заболеванием? Я как давно вылечиваетесь да. уже? Лечение, значит, с того, что лечение, я, к сожалению, не получаю, так как было сказано, что это очень дорогостоящее лечение. Вот, ну но... немножко позже. Поставили мне диагноз в феврале этого года. До этого симптомы у меня начались, наверное, около 10 лет назад. А какие это были симптомы? Это была одышка, скажем так, начиналось все с одышки. То есть одышка, нет возможности проходить большое расстояние, угу. нет возможности подниматься по ступенькам, это проблематично. С каждым годом становилось все хуже, хуже и хуже. При обращении к врачу, начиная с терапевта, как правило, когда мы обращаемся к терапевту, ставился диагноз ВСД. ВСД, переходной возраст, это все пройдет. Занимайтесь спортом. Плавание, бег, танцы, более активный вид спорта. И вы этим занималась? Нет. Я этим не занималась, потому что просто не имела физической возможности такой, да. Даже если бы мне это хотелось. Так прошел год, два, три, пять, потом еще один поход к врачу. Ситуация та же самая. А не погіршивався стан ваш? Со временем ухудшался, то есть одышка становилась все сильнее, сильнее, сильнее. То есть ее начинали уже замечать знакомые, угу. друзья, так как вот ранее да, говорили, что нет возможности проходить то расстояние вместе с друзьями. Угу. То есть ты отстаешь уже, а они идут вперед. Ситуация как бы вот с каждым годом становилась все хуже, хуже и хуже. То есть ты начинаешь себя потом где-то ограничивать в каких-то походах, каких-то рухлые активность, а так деятельности. какие -то. да, да, то есть соответственно ты уже ищешь работу, если ты уже работаешь ищешь работу менее активную, менее подвижную, если куда-то гулять, то это не активный вид, скажем так, отдыха, а это более пассивный. С каждым, я говорю, с каждым годом ухудшалось, ухудшалось. и ухудшалось, только наконец-то мне сейчас 28. То вы говорите, 10 лет, с 18 лет, вот вы помните... Приблизительно, да, с 18, возможно, даже раньше. То есть, вот, возможно, даже где-то вот переходной возраст, 15, 16, 14, вот, даже где-то, может, с этих времен лет. Э, Наконец-то поставили диагноз только в феврале этого года. И, скажем так, проблема действительно в том, что не могут диагностировать, не могут правильно поставить диагноз, даже когда обращался к кардиологу, даже когда обращался там к терапевту, к профессионалам казалось бы диагноз не ставили, вот. и только благодаря все-таки, наверное, какой-то своей настойчивости, ходя по врачам, то есть поставили наконец-то диагноз этого года. Что касается лечения, естественно, вот тоже, как уже упоминалось, так, говорили, сказали, дорого, да, сказали в глядя в глаза, называли эти суммы денег, когда один препарат в месяц стоит только от 10 тысяч, это только один препарат, а этих препаратов надо 4-5, в зависимости опять от формы заболевания. Поэтому это просто невозможно. Это имея, имея доход около 3 тысяч, просто, просто невозможно приобрести эти лекарства. Пані Оксана, вы сказали, что от лечения, мы говорим о том, что очень дорого, что входит в самое лікування? Це Это препараты, стационар, какие самые компоненты uh, Нет, самое главное, это ежедневные препараты, которые должен принимать пациент. Есть базовое лечение, которое ну, вот, не касается сосудов легких, которое общая терапия облегчающая состояние. Сюда входят в обязательном порядке кроверазжижающие препараты, мочегонные препараты препараты, поддерживающие сердечную деятельность. Кроме них есть... Препараты, которые именно действуют на то, чтобы увеличить, опять расслабить эти сосуды легких, чтобы они в идеале они должны вот расслабиться или хотя бы перестать дальше прогрессировать или хотя бы не затрагивать те еще здоровые сосуды, которые остались. И самых главных препаратов — это препараты, Сальдонофил это вот все знают Виагру, которая используется мужчинами при потенции. Ну, в принципе, когда у нас заходит девушка и покупает 40 упаковок и Виагры, для наших пациентов это нормально. Вот, им надо одну-две таблетки в день принимать в обязательном порядке, потому что действие в данном случае… На сосуды легких такое же, как, какое вызывает, скажем так, у мужчин mm -hmm. то, для чего виаграмм. Mm -hmm. Хотя она на самом деле ее изобретали именно кардиологи, и это уже было побочным действием. Оксана, а... И следующие препараты, это тоже, которые действуют на разные рецепторы легких, которые облегчают это состояние. Это препараты дальше относятся к препаратам редкого класса, которые... Изобретают специальные лаборатории зарубежные. У нас на Украине представлен препарат к компании «Байер». Это Винтавис mm -hmm. ингаляционный препарат. Скоро на рынок должен еще один новый препарат прийти, рецикват Но, к сожалению, это далеко не полная сетка, потому что очень часто пациентам надо комбинировать эти препараты mm -hmm. в зависимости от тяжести заболевания, в зависимости от того, от чего оно возникает. И возможности комбинировать их нет. То есть, например там, антагонисты антителина, которые тоже надо принимать, у нас их вообще нет на рынке. То есть эти пациенты могут только услышать от кого-то, что mm -hmm. это применяется, и на свой страх и риск эти препараты применять. Но это ненормально. Препараты должен назначать врач. И это очень важно, чтобы врач следил за этим, чтобы он вел пациента. К сожалению, пока такого у нас практически нет в Украине. А чем занимается вот Украина? сама вы чем занимаетесь? Э, Саме... Э, как представник ассоциации. Так, в ну, как ассоциация, мы создали нашу ассоциацию именно для того, чтобы отстаивать права наших пациентов, добиваться в первую очередь на сегодня это бесплатного обеспечения их доступом к медицине и бесплатное обеспечение лекарств. А сколько роки в ассоциации вашей? Ну, ассоциацию мы зарегистрировали в октябре 2012 года, то есть не так давно, но mm -hmm. этой проблемой занимаемся на самом деле очень давно но просто, скажем так, в неорганизованном порядке, да, общаясь с пациентами, что у меня у самой дочка болела этим mm -hmm. заболеванием, я очень хорошо знаю, я знаю, что такое информационная блокада, информационный вакуум, mm -hmm. когда ты не знаешь, что делать, и надо вот что-то делать, это а не знаешь, что, куда бросаться, и поэтому очень важно, вот я считаю, мы искали лечение и спасение за границей, потому что в Украине мы его не нашли. И нашли? Мы Ми знайшли пути, скажем угу. так, але ми вже не успели спастись. Зрозуміло. Да. А взагалі, ця хвороба, я так розумію, вона невиліковна. Чи от про ці курси, які ми день, говорили? Вона ні злічима, так. Да. То, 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 то все, эти курсы все... препараты, что вы рассказывали, это все просто все для поддержки жителей, да. по життям. Да, да. да. они, жизнь. но вы знаете, почему мы все-таки оптимистично смотрим вперед? Потому что вот та ситуация, которая была с легочной гипертензией 10 лет назад и сейчас, это небо и земля. Потому что настолько действительно мир ищет, каждую секунду, каждый год выходят на рынок какие-то новые препараты. Это стало на самом деле уже настолько глобальной проблемой для мира, что, -то, и пишет, а <связать> да, и не исключено, что через вот такие препараты, которые на сегодняшний день есть, которые уже могут останавливать этот процесс, это уже прогресс. Может быть, через 2-3 года появится препарат, который полностью даст надежду жить нашим пациентам, он излечит их, так. да. И поэтому очень важно не дать болезни прогрессировать, сделать все возможное, чтобы... Вы, взяли, значит, были даже не случаи, встали, да, да, были даже случаи, когда вот у нескольких пациентов был регресс заболевания, что вообще уникально. Но такие случаи тоже бывают. Поэтому как бы мы считаем, что до последней минуты, поскольку наши пациенты борются за каждый свой вздох, они должны mm -hmm. бороться, сколько у них хватит сил, потому что надежда есть всегда. И вот есть, я еще раз повторяюсь, есть счастливые случаи, когда люди, пусть это на сегодняшний день через трансплантацию, им пришлось это пройти, угу. пройти очень тяжелые испытания, но они на сегодняшний день живы и ведут нормальный образ жизни. И мы очень надеемся, что когда-нибудь будет способ уже даже и не доходить до трансплантации, а... Летит с нас, таблетками, да. И, да. ваши планы вашей организации, ассоциации на майбутнє, что вы планируете? Ну, я могу сказать о планах прямо на ближайшее будущее, на сегодняшний ну, день. Именно сегодня, вот, как я говорила, мы собираемся в 9 утра возле кабинета министров, где мы будем рассказывать о нашем заболевании, где мы, пациенты выскажут свои проблемы нашему правительству. Мы хотим, чтобы... Нам дали право жить, так же, как каждый человек имеет на это право. Жизнь наших пациентов зависит не только от их желания, но и от решения правительства, насколько оно сможет выделить деньги на лечение наших пациентов. И дальше мы, вот у нас будет общение с докторами, теми, которые в Украине занимаются этим заболеванием. Общение с пациентами, мы будем знакомиться друг с другом, ну, и решать вот наши текущие проблемы. Поїдемо в центр стражецької кардіологічний де теж вот, вот, будуть збиратися врачі, проводити прес-конференцію на тему нашого заболівання з нашими імені пацієнтами, не друг з другом. Така у нас програма. хотіли б також попросити Олю, ви як пацієнт, б ви могли побажати людям, які дивляться нас, які також, можливо, страждають від цієї хвороби, як їм бути і що їм робити? Все таки. Бороться, не покладаться. Однозначно бороться. Бороться за, за свою жизнь в первую очередь. И все таки добиваться, пробовать добиваться правильной постановки диагноза, искать хороших врачей, не опускать руки. Ну и в первую очередь, наверное, даже не в первую очередь, а немаловажно найти, наверное, людей, которые тебе в этом помогут. То есть моральную какую-то поддержку. Если тебе плохо, если ты чувствуешь... Что тебе как-то не так? Не опускать руки, угу. не говорить, само пройдет. Это, это, наверное, так и надо. Так. Луна как-то не так повернулась, или Солнце как-то не так стоит, поэтому. Прислушиваться до своего тела и ты до лекарей. Да, и не убеждать себя в том, что это все пройдет. А есть люди, которые поддерживают, которые помогают. Вот я хотела вам да. еще показать, вот Оля является нашим лицом нашей сегодняшней кампании, потому что он у нас будет проводить акция под девизом «Три минуты дыхания в кольце». сегодня дата она будет да, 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 сегодня, возле камина, то, что я говорила. Мы будем сами одевать эти кульки и предлагать всем, кто будет проходить мимо, одеть на голову кулек и попробовать в нем три минуты подышать, чтобы люди поняли, как наши пациенты живут Кожен день і кожен вздох, от їм дається такою ж ціною. Ну, от наша улічка здесь. Да. Да. Дякуємо, що ви завітали до нас. Спасибо, Олю, що пригласили. Оксана. Так, бажаємо вам лікуватися і щоб знайшлися спонсори для асоціації цієї, і щоб все ж таки більше було цих центрів для людей і щоб проводилося лікування. Щоб Господь допомагав у вашій справі лікування. І Розвитку вам подальше. Пам'ятайте, шановні друзі, що легенева гіпертензія це тяжке прогресуюче захворювання, що потребує кваліфікованої медичної допомоги. Тому, за потреби, звертайтеся до Української асоціації хворих на легеневу гіпертензію і вам допоможуть. Також, шановні глядачі, якщо ви маєте бажання допомогти. Нашим пацієнтам, зокрема Олі, то ви можете бачити зараз на екранах номер телефону і звертатися до нього. І якщо ви маєте таку можливість, то допомагайте, і Бог обов'язково вам допоможе в цьому.